Э, Здравствуйте, дорогие друзья! Мы начинаем пресс-конференцию, посвященную первому всероссийскому театральному фестивалю «Вахтангов. Путь домой», который пройдет во Владикавказе с 13 по 19 июля. Я также приветствую зрителей нашей онлайн-трансляции. Помимо очного формата, который проходит здесь, во Владикавказе, нас можно смотреть на официальном сайте Государственного информационного агентства «Иринформ», в социальной сети ВКонтакте, на странице Комитета по печати РСО Алания, театра имени Вахтангова, в Телеграм и YouTube каналах национальной телекомпании «Осетия и Ристон». Итак, фестиваль «Вахтангов. Путь домой» приурочен к 100-летию образования Северной Осетии, которая с размахом отмечается в 2024 году. Проводится он по инициативе и под учредительством театра имени Евгения Вахтангова при поддержке Президентского фонда культурных инициатив, правительства Республики Северная Осетия Алания и лично главы региона Сергея Миняйла. Организатор фестиваля – автономная некоммерческая организация «Центр поддержки и развития театра имени Вахтангова». Друзья, сегодня мы поговорим о программе фестиваля, его участниках, репертуаре, расскажем о той премии, которая учреждена организаторами в рамках фестивальной программы и, конечно, затронем вопросы образовательного трека и большого грандиозного концерта «Закрытие», который пройдет 19 июля в самом центре Владикавказа. Я с большим удовольствием представляю вам наших... Да, такая маленькая накладочка. Заместитель председателя правительства Республики Северная Осетия Алания, кандидат экономических наук Альбина Плаева. Здравствуйте, Альбина Анатольевна. Давайте приветствовать наших гостей аплодисментами. Директор Государственного академического театра имени Евгения Вахтангова, заслуженный деятель искусств России, заслуженный работник культуры России Кирилл Крок. Приветствуем вас и добро пожаловать, Кирилл Игоревич. Директор фестиваля «Вахтангов. Путь домой», лауреат молодежной премии правительства Санкт-Петербурга Алексей Никитин. Добрый день, Алексей Дмитриевич, приветствуем вас. Народный артист России, ректор Театрального института имени Бориса Щукина при Государственном академическом театре имени Евгения Вахтангова Евгений Князев. Приветствуем вас, Евгений Владимирович, добро пожаловать. Основатель и руководитель театра «Трикстер», режиссер, продюсер, директор концертного зала «Москонцерт-холл» Мария Литвинова. Здравствуйте, Мария Васильевна, приветствуем вас. Художественный руководитель Северо-Осетинского государственного академического театра имени Тхапсаева, заслуженный артист Северной Осетии и Кабардино-Балкарии Гиви Валиев. Приветствуем вас, Гиви Датович, и добро пожаловать. Сегодня с нами также принимают участие члены экспертного совета фестиваля «Вахтангов. Путь домой», профессор кафедры истории зарубежного театра ГИТИСа, помощник директора театра имени Вахтангова Дмитрий Трубочкин. Приветствуем вас, Дмитрий Владимирович. Заведующая кафедрой искусствоведения Театрального института имени Бориса Щукина, помощник директора театра имени Вахтангова Елена Дунаева. Елена Александровна, здравствуйте. Спасибо, что вы с нами. Искусствовед, театральный критик, главный редактор газеты «Вахтанговец» Валентина Федорова. Рады вам, Валентина Борисовна, спасибо, что вы с нами. Друзья, активнее приветствуем наших гостей. И я напомню по структуре нашей сегодняшней встречи после пресс-конференции. Если у вас останутся еще вопросы к нашим спикерам, я имею в виду, если мы не раскроем все темы, можно будет задать свой вопрос. У нас установлен микрофон по центру зала. И, пожалуйста, представляйтесь, называйте СМИ и кому адресован ваш вопрос. Дорогие друзья, мы видим, что Владикавказ стал настоящей столицей юга России. У нас наращиваются темпы культурного развития.
Не могу не сказать о том, что открываются филиалы ведущих театров, музеев. У нас проходят яркие, значимые события федерального масштаба. Безусловно, все это невозможно без поддержки правительства республики и ее руководства. Альбина Анатольевна, как, по-вашему, театральный фестиваль «Вахтангов. Путь домой» повлияет на социально-культурные процессы в регионе, на межкультурный диалог и, в принципе, на обмен идеями? Спасибо, Мадина. Я вас всех приветствую. Добрый день. И хочу сказать, что действительно совершенно справедливо было замечено, что глава республики вовлечен во все процессы организации фестиваля. И в прошлом году, после успешнейшего выступления на «Вахтангов. Путь домой», это была просто совершенно правильная идея продолжения, и мы надеемся ежегодного продолжения фестиваля в городе Владикавказе. И, конечно, важнейшим посылом этого фестиваля на государственном уровне является интеграция Северного Кавказа, в частности Северной Осетии, в мультикультурное пространство России. И, конечно, если мы обратимся к посланию президента Российской Федерации, мы находим поддержку буквально всем идеям, которые продвигает фестиваль. В первую очередь, это, конечно же, важность обновления инфраструктуры театральной, музейной. Должны сказать, что музей Вахтангова, дом-музей Вахтангова – это, безусловно, яркий пример того, как можно преобразить пространство, как оно должно стать тем магнитом, который притягивает огромное культурное сообщество. Конечно же, не могу не сказать о том, что президентом было озвучено, что в течение ближайших 6 лет будет направлено более 100 миллиардов рублей на просветительские и другие творческие проекты. И было анонсировано, что фонд президентских грантов, фонд культурных инициатив, Институт развития интернета должны будут оказать то самое содействие всем жанрам искусства. И, конечно же, фестиваль и в этом является таким знаковым примером, потому что без поддержки Фонда культурных инициатив это было бы невозможно. И непосредственно для театральных коллективов нашей республики, для учреждений культуры, это тоже имеет колоссальное значение. Нам важно видеть планку, к которой мы должны стремиться. Нам важно обмениваться своими культурными традициями. И то, что в программу фестиваля интегрированы спектакли нашего Северо-Осетинского государственного театра, мы сможем увидеть спектакль «Семь братьев Газдановых». И это очень перекликается со спектаклем «Василий Теркин» в предзнаменовании 80-летия Победы. Все это имеет колоссальное значение, и я уверена, наша публика, население, жители нашей республики смогут все это по достоинству оценить. И последнее, на что хочу обратить внимание, это, безусловно, развитие молодежи в нашем субъекте. Потому что многие молодые люди будут вовлечены и в волонтерское движение вокруг фестиваля, и в непосредственно действо, которое будет у нас, особенно на параде, да, Кирилл Игоревич? Это и на выступлениях Картонии обязательно, это и выпускники, и учащиеся наших колледжей искусств, художественного училища. Все это для них невероятно полезно, и, я думаю, путь к дальнейшему развитию. Спасибо, Альбина Анатольевна. Вы даже больше рассказали, уже открыли некоторые тайны. Сейчас я бы хотела идейного вдохновителя подключить к нашему разговору. Кирилл Игоревич, ну, мы все знаем, что вы один из лучших театральных менеджеров страны, наверное, даже лучший. В прошлом году, совершив открытие нового арт-пространства во Владикавказе, дома Вахтангова, вы вывели интерес к персоне Евгения Багратионовича на совершенно иной уровень. Я бы даже сказала, что у нас стартовала некая эра вахтанговская. Безусловно, что мы все наслаждаемся результатами огромного колоссального труда, который проделал театр Вахтангова. И хотелось бы вас спросить, как возникла идея продолжать вот эту большую вахтанговскую историю, предложить этот фестиваль, какие смыслы, какая миссия фестиваля и чего вы ожидаете?
Спасибо за вопрос. Добрый день всем. Я действительно безмерно всегда радуюсь в Москве, когда приезжаю в Северную Осетию, успехом нового культурного пространства под названием «Дом Вахтангова» в Владикавказе, потому что мы все с вами прекрасно знаем, что можно отремонтировать, отстроить, оснастить даже оборудованием. А что дальше происходит с этой культурной институцией, как она развивается, как она живет? И вот я просто горжусь тем, что мы это сделали. Теперь есть в Осетии место силы под названием «Дом Вахтангова», и что он прекрасно развивается и живет. Что я понимаю под словом «развитие», когда 20-25 мероприятий в месяц проходит в доме Вахтангова в арт-кафе «Аншлаг», когда по 40-50 человек в день покупают билеты на экспозицию дома Вахтангова. Я специально выяснял в Москве у музейщиков, кто имеет тоже небольшие музейные пространства в Москве, и они сказали, многие честно мне признались, коллеги-директора, мы мечтаем о такой посещаемости нашего музея. А здесь у нас с вами вместе в Владикавказе это все случилось и получилось. И спасибо всем, кто работает в доме, спасибо за поддержку правительства Республики Сергея Ивановича Миняйла, главы республики, который, так сказать, поддержал нашу идею ежегодного театрального фестиваля. Поэтому мы сегодня собрались с вами здесь на нашу пресс-конференцию, которая предваряет, открывает первый фестиваль «Вахтангов. Путь домой». А я хочу обратить ваше внимание, в первую очередь, вот передо мной стоит, вот, мне кажется, такая уникальная статуэтка. Это приз всем участникам фестиваля, которые будут все театры, которые приезжают на фестиваль, получать как памятный знак за участие, за пребывание на Вахтангском фестивале «Вахтангов. Путь домой». Автор Максим Обрезков, наш главный художник театра. Это мини-макет, точный макет, памятник, который установлен в Москве у фасада Вахтангского театра. А в основании этого памятника, обратите внимание, лежит кирпич. И не просто кирпич, а кирпич того самого завода, из которого построен старый Владикавказ обороны Шемпеля. Мы специально, когда реставрировали дом, у нас на чердаке мы оставили себе этот старый кирпич. Там такая кладка, стопка кирпичей. И вот она дождалась своего звездного часа. Поэтому 2 месяца тому назад 10 кирпичей из дома Вахтангова были отправлены специальной миссией в Москву и нашли свое овоплощение. Основа театра Вахтангова, основа нашего фестиваля – это родина Вахтангова, Северная Осетия. Вот я хочу вам презентовать, мне кажется, это очень талантливый, очень красивый приз, который каждый из участников фестиваля каждый год будет увозить к себе в родной театр. И я думаю, это будет долгая и добрая память. Это первое. Второе. Наш фестиваль состоится и пройдет, как уже было сказано, при поддержке Президентского фонда культурных инициатив, того гранта, который мы получили на реализацию этого фестиваля, и, естественно, собственных средств Вахтангского театра, потому что бюджет фестиваля огромный, логистика, чтобы вы понимали, за эту неделю приедет порядка 450 участников, технических специалистов из разных театров и разных творческих коллективов к нам, я уже, наверное, имею право так сказать, в Осетию. Это огромные трудозатраты, это огромная логистика, чтобы привести и расселить, и показать спектакли. Открывается фестиваль 13 числа. Почему 13? Потому что, те, кто не знает, скажу, самое любимое число Вахтангова, да, и мы это чтим свято в Москве, это цифра 13. Поэтому какого числа начать фестиваль, у нас сомнений не было. Это было цифра 13. Поэтому 13 числа на площади Свободы мы начнем огромное карнавальное шествие уличных театров. Чуть более подробно об этом расскажет Мария, которая курирует у нас на фестивале программу уличных театров. И я, пользуясь случаем, приглашаю всех жителей республики, гостей, туристов с детьми присоединиться к нашему шествию, когда мы по проспекту Мира в карнавальных костюмах, с флагами,
с ростовыми куклами совершим такое торжественное открытие фестиваля. И город и проспект Мира окунется, превратится в такую мекку театрального искусства, и таким образом мы охватим весь город театральной идеей, чтобы это было не просто в двух театрах, в которых наши, так сказать, партнеры, это Осетинский театр и Русский театр Вахтангова, где будут проходить, собственно, спектакли, а чтобы весь город окунулся в театральную атмосферу театрального праздника. И весь город, жители, туристы, чтобы мы вместе с вами прошли этот путь к празднику, как любил говорить, дорога к празднику, как любил говорить Евгений Вахтангов. Это первое. Откроет наш театральный фестиваль спектакль Московского Пушкинского театра в постановке Евгения Писарева «Зойкина квартира». Не случайно наши эксперты, которые работали над программой фестиваля, выбрали именно это, так сказать, произведение, именно этот театр, потому что, мне кажется, Булгаков, Владикавказ – это все едино связано. Поэтому «Зойкина квартира» в постановке Пушкинского театра пройдет на сцене Осетинского театра этот спектакль. Я был на премьере в Москве, поэтому знаю, что все билеты давным-давно, так сказать, проданы, а мы стартовали продажу в декабре. В феврале мы начали продажу билетов. Это, считайте, глубина, так сказать, продаж почти 6 месяцев. И мы были потрясены в Москве, что, открыв продажу на сайте Дома Вахтангова, буквально за первые 2 недели основная масса билетов была продана почти на все спектакли. Я просто говорю жителям Владикавказа, вашим землякам, огромное спасибо за такую огромную степень доверия к Вахтангскому театру. Еще должен подчеркнуть, что наша принципиальная позиция Вахтангского театра и фестиваля «Вахтангов. Путь домой», что все билеты на все спектакли реализуются по тем ценам, которые действуют у вас в регионе на вечерний спектакль. То есть мы посмотрели, сколько стоят билеты, к примеру, у Гиви в Осетинском театре, и ровно взяли у них их распоясовку и применили к фестивалю. То же самое тоже касается на площадке Русского театра. Это наша культурная инвестиция, это наш подарок родине Вахтангова. 14 июля мы всех приглашаем в парк Хоста-Хитагуру, где опять силами уличных театров, о чем более подробно расскажет Мария, состоится Пушкинский день. Будет разбито несколько локальных сцен-площадок внутри вашего прекрасного парка, и будет происходить мини-действие разных спектаклей по рассказам и по произведениям Александра Сергеевича Пушкина. Кирилл Игоревич, позволите, я буквально перебью вас на секунду. Вот вы очень ярко рассказываете о той программе, которая у нас сформирована, которая нас всех ждет. Скажите, пожалуйста, насколько она удовлетворяет социальный художественный запрос аудитории? При составлении программы анализировали ли вы это? Или все-таки тот репертуар, который предлагается, это некая такая назидательная история, привитие хорошего вкуса публике? Ну, я думаю, если бы я дочитал до конца всю, так сказать, программу фестиваля, представленных тех спектаклей, мне кажется, что она как раз составлена, чтобы охватить всю театральную географию нашей страны, и чтобы показать многообразие и разнообразие театральных постановок по всей России. И, естественно, это совершенно разные стилистические спектакли. Это совершенно разные авторы этих спектаклей, разные режиссеры. Поэтому мы можем одно об этих спектаклях сказать, что это хороший, качественный театр. Вот это мы можем точно сказать. Театр, с моей точки зрения, не должен каждый спектакль понравится всем. Не задача этого театра. Перед собой задачи театр не ставит, обязательно всем понравится. Но, с моей точки зрения, когда в зрительном зале собираются люди, и вместе во время спектакля происходит коллективное, если так можно сказать, сострадание, испытывание чувства радости, гордости. Вот мне кажется, в эти моменты в театральном зале и рождаются те самые большие национальные смыслы, которым служит российский театр. Вот, поэтому это вот такая, так сказать, большая, так сказать, история.
В этот же, так сказать, день на сцене Русского театра Санкт-Петербургский театр «Мастерская» Григория Козлова покажет спектакль по произведению Леонида Зорина «Варшавская мелодия». Я думаю, не нужно никому комментировать, что это такое, но это тоже очень пронзительная театральная философская история. На следующий день, 15 числа, Казанский русский театр имени Качалова покажет спектакль «Безумный день и женитьба Фигаро». 16 июля Донецкий республиканский академический молодежный театр из новых регионов России покажет спектакль «Левша». Мы познакомились с этим спектаклем, когда его привезли в Москву на фестиваль театральной биеннале. И они работали у нас на новой сцене. И мы настолько вдохновились хорошим, качественным театром из Донецка, что не могли его не позвать к нам на фестиваль. Мне кажется, это очень важно, потому что в наше единое российское культурное театральное пространство так ярко, так красиво входит в том числе и Донецкий молодежный театр. Следующий театр, который будет 17 июля, это Омский государственный академический театр драмы. И будет показан спектакль «Как мой дедушка был вишней». Тоже очень хороший спектакль, который, кстати, сейчас был выдвинут на национальную премию «Золотая маска». Вот. Почему Омский театр? Почему мы не могли на первый фестиваль «Вахтангов путь домой» не пригласить этот потрясающий, прославленный театральный коллектив? Потому что в год Великой Отечественной войны, когда в театр Вахтангова в 1941 году при первом налете фашистской авиации попадает бомба, театр фактически перестает существовать, часть театра отправляется, из части труппы образуется фронтовой филиал, который пройдет все фронты войны и закончит в 1944 году свою деятельность, а часть театра отправляется в эвакуацию в Омск, именно в этот театр. Поэтому этот театр на первом фестивале, как нам кажется, должен был всегда быть представлен. Следующий спектакль, который мы с вами увидим, это Архангельский театр имени Ломоносова. Очень серьезный, очень современно развивающийся театр. Это спектакль «Василий Теркин». Это современный подход, как можно в регионе развивать свой театр на серьезной драматургии. И закончим мы фестиваль. Это спектакль вашего Северо-Осетинского театра Газдановой в постановке уважаемого Гиви, который здесь, я очень рад, что он присутствует. Вот такая программа театральная. Ну, а закончим мы ее торжественным большим уличным концертом. Сцена поэтому на площади Свободы стоит, не разбирает. Сейчас ее будут перемонтировать, переоформлять. К 19 числу, значит, с 16 до 22:30 будет большой, огромный концерт. О нем я скажу чуть позже. Также я хотел бы напомнить, что в рамках фестиваля у нас есть образовательная программа, которая происходит в доме Вахтангова. Для этого надо зайти на сайт. И все наши эксперты, все наши театральные критики, журналисты, кто приехали с нами из Москвы, кто готовили этот фестиваль, каждый из них прочтет, проведет лекцию, мастер-класс, расскажет об определенном направлении в развитии театрального искусства в России. Это все совершенно бесплатно, можно спокойно зарегистрироваться и прийти в назначенную дату. Поэтому всех студентов, всех людей, кто интересуется культурой, мы приглашаем на бесплатные лекции, мастер-классы с нашими уважаемыми экспертами в дом Вахтангова. Еще раз подчеркну, что все уличные мероприятия, это и уличный концерт с закрытия, это и Пушкинский день в парке Косты, и карнавальное шествие в день открытия совершенно бесплатно для всех жителей. Пожалуйста, приходите. Это вот так, если очень вкратце я вам рассказал всю эту программу, потому что на более какие-то уже конкретные вопросы ответят мои коллеги. Спасибо. Да, спасибо, Кирилл Игоревич. Честно говоря, практически не осталось вопросов, так глубоко и всесторонне вы рассказали, но я все-таки подключу к разговору Алексея Дмитриевича.
из того, что мы пока еще не упомянули, давайте, Алексей Дмитриевич, начнем с той самой премии, которая в том числе учреждена организаторами фестиваля. Я знаю, что непосредственно короткий лист кандидатов готовило правительство республики. Что это за премия? Расскажите. И, если можно, я бы хотела услышать, думаю, как и вся аудитория, собственно, подход к построению структуры программы. Я знаю, что есть основная программа, ОФ-программа, как Кирилл Ильич уже упомянул. Что еще важно отметить в этой программе? Пожалуйста. Да, коллеги, добрый день. Мы действительно счастливы быть в республике. Мы получаем большое удовольствие от взаимодействия с правительством, с жителями города. Тут, безусловно, огромное количество ярких творческих людей проживает. И мы убедимся, я надеюсь, в этом 13 июля на открытии. Одна из главных целей нашего фестиваля – это закрепление статуса Владикавказа как культурной столицы Кавказа. И, конечно, много творческих коллективов развивают культуру в этом регионе, и мы в том числе с нашим домом Вахтангова. И, безусловно, нам важно, как она развивается и кто это делает. Поэтому нами было принято решение, также при поддержке Президентского фонда культурных инициатив, учредить такую премию. Премия называется «За выдающийся вклад в развитие культуры, социальной сферы и сферы креативных индустрий Республики Северная Осетия-Алания». Эта премия будет присуждена молодым людям, которые остаются и вкладывают свою творческую энергию, свои знания в развитие своего родного региона. Мы договорились с правительством республики, что кандидатов будут предоставлять на суд наших экспертов именно правительство. Это было сделано, если я помню, в марте. Собрались наши эксперты, и мы долгие 3 часа в спорах решали, кто же будет лауреатом в этом году, лауреатом первых этих наших премий. Премия денежная. Каждый лауреат получит по 100 тысяч рублей и может потратить эти деньги абсолютно на свое усмотрение. Это такой ему подарок за то, что он делает в регионе. Если позволите, Алексей, я здесь попрошу все-таки Альбину Анатольевну прокомментировать, как формировался этот короткий лист, кто в него был включен, по каким критериям. Ребята, у нас там... В первую очередь я хочу поблагодарить, безусловно, театр Вахтангова за то, что вы нашли такую возможность, договорились о том, что у нас вообще может состояться премия, потому что это подтверждение того, что те достижения, которые мы видим в республике, действительно важны и могут быть отмечены. И действительно мы уполномочили Министерство культуры нашей республики, Министерство труда и Комитет по делам молодежи, а также Министерство промышленности и Фонд креативных индустрий для того, чтобы они нам помогли определить тех соискателей, которые могут стать номинантами этой премии. Самая многочисленная у нас номинация получилась в «Завидные достижения в развитии культуры». У нас там было целых 5 соискателей. Я не буду сейчас, естественно, приоткрывать... Безусловно, понятно. Да, пока интригу. И хочу сказать, что действительно Министерство культуры посчитало, что со всем культурным сообществом должны быть согласованы эти кандидатуры и таким образом выдвинуты. Министерство труда, это достаточно для нас была неожиданная номинация за достижение в развитии социальной сферы. У нас было 3 соискателя. И здесь у нас, как я уже сказала, свои кандидатуры представили и Комитет по делам молодежи, и Министерство труда и социального развития республики. И последнее – это Министерство промышленности. Там у нас также 3 соискателя. И здесь у нас тоже было разделение, потому что Фонд креативных индустрий, который с этого года очень мощно стартовал, начал свое развитие. У нас был в этом году открыт проектный офис Фонда культурных инициатив. Поэтому мы посчитали, что их мнение авторитетно заслуживает внимания. И огромное спасибо экспертам за то, что вы рассмотрели всех наших соискателей, определили из них достойнейших. И мы надеемся, таким образом эти кандидатуры не вызовут никаких вопросов.
Спасибо, Альбина Анатольевна. Но я попрошу Алексея все-таки еще несколько мгновений уделить содержательной части программы. Очень обширна география участников. Насколько ситуативно происходил подбор? И насколько, на ваш взгляд, стиль театров, которые у нас принимают участие в фестивале, близок вахтанговскому духу? Да, я тогда сейчас последнее скажу про премию. Премия будет вручена 19 июля во время концерта, так что обязательно приходите и узнаете, кто эти первые счастливые люди, которые получат этот наш приз. А второй вопрос, наверное, все-таки я передам эстафетную палочку нашим экспертам, так как они, те люди, которые давайте с сделали удовольствием. отбор. Я бы хотела пригласить Валентину Борисовну к разговору. Микрофон, пожалуйста, подайте. Валентина Борисовна, вы как член экспертного совета оценивали яркие таланты Северной Осетии, тех, кто служит в отрасли теперь уже креативных индустрий, которая родилась и очень активно развивается. Что, на ваш взгляд, отличает представителей Северной Осетии? В чем они показались вам схожими в подходах? Ваши впечатления? Вы имеете в виду премию? Кандидатов на премию, которую вы оценивали. И потом мы еще по духу вахтанговскому обязательно вас послушаем. Спасибо. Нам казалось очень важным поддержать тех людей, которые вкладывают свой талант, свои средства, свои эмоции, свои какие-то креативные идеи в развитии родной республики. Вот есть такая русская поговорка: где родился, там и пригодился. Люди, которые знают особенности этой республики, историю, которые пропитаны воздухом, этим удивительным воздухом горным. Мы сейчас приехали, наслаждаемся и красотой города, и красотой пейзажа, и теми горами, которые видим из окон гостиницы, и тереком. Вот они развивают свою республику. Очень важно, чтобы молодые понимали, здесь их дом. И от того, как мы относимся к этому дому, будет зависеть его будущее. Ну вот как в любой семье, да? Если ты действительно хозяин, ты все углы обойдешь, все недостатки исправишь и что-то придумаешь очень важное. Мы, конечно, и спорили, когда выбирали претендентов на премию, и разные приводили аргументы, но в результате пришли к единому мнению. И результаты нашего голосования вы узнаете 19-го. Это то, что касается премии. А то, что касается тех коллективов, которые мы приглашали, вы знаете, долгое время казалось, что мы должны идти и даже бегом бежать вслед за западным театром, вот какими-то новациями, неожиданными решениями. И мы почему-то решили забыть о том, что бережно на том же Западе хранится, о наследии Станиславского, о наследии наших великих режиссеров Мирхольда, Таирова, Вахтангова, о тех людях, которые формировали русскую культуру, советскую культуру XX века. Вот в конце XIX века возникла режиссура как новая профессия, как новое понимание театра. И мы это сделали, мы сделали огромный шаг вперед. И когда Качалов посмотрел спектакли Вахтангова, в частности «Принцессу Турандот», он сказал: Запад еще 300 лет нас не догонит вот в том, как было решено это, как был решен этот спектакль, какие режиссерские идеи здесь были осуществлены. И вот, поскольку мы все так или иначе знакомы с культурой России и ездим по фестивалям, смотрим гастрольные спектакли, мы приняли это решение, потому что театр психологический, с одной стороны, театр, обращенный от сердца к сердцу, театр, который обращается к человеку, к его душе, а не к его низменным физиологическим каким-то отправлением, скажем так. Это очень важный театр. И когда мы приглашаем «Варшавскую мелодию» из Санкт-Петербурга, это спектакль очень нежный, очень трогательный и очень важный сегодня. Это любовь, трагическая любовь современных Ромео и Джульетты, полька и русский офицер, прошедший войну. И сегодня в нынешних условиях это так важно, что люди, вопреки разным запретам и государственным и политическим решениям, они все вместе, они исповедуют одно и то же – любовь, нежность
верность. И это очень важно, пронести это чувство через всю жизнь. Когда мы говорим о булгаковской Зойкиной квартире, это ведь все очень связано. И Булгаков начинал здесь, и даже когда присваивали имя Вахтанговскому театру, Североосетинскому, ведь вставал вопрос о том, а может быть присвоить ему имя Булгакова. И это тоже было. Но и «Зойкина квартира» – это один из этапных спектаклей нашего театра. В 20-е годы впервые «Зойкина квартира» была поставлена на сцене Вахтанговского театра. И знаменитый наш актер Куза способствовал тому, что была написана эта пьеса. И она появилась, она имела феерический успех. И вот сегодня мы видим эту замечательную Зойкину квартиру на сцене Пушкинского театра. Один из талантливейших сегодняшних режиссеров, Евгений Писарев, представил свою версию. Это будет чрезвычайно интересно. И там есть очень много от Вахтангова. Острая форма, неожиданное решение, сочетание гротеска и психологии. Я один из поклонников Казанского русского драматического театра имени Качалова. В Татарстане это один из самых успешных театров. 100% посещаемость, яркая форма и очень тонкое и глубокое прочтение драматургии. Поэтому «Женитьба Фигаро» – феерический спектакль. Это умение увидеть у Бомарше, что только с ним не делали. Но здесь для меня в чем-то классическое отношение к этой пьесе, но абсолютно живое, трепетное. И многие из тех, кто здесь присутствует, наверное, видели блистательный спектакль Плучиков в сатире «Женитьба Фигаро» с Мироновым, Ширвинтом, великими нашими актерами. Так вот, я призываю тех, кто еще, может быть, не купил билет, кто каким-то образом может попасть на этот спектакль, вы получите огромное удовольствие. Мы все время забываем, театр воспитывает, но театр доставляет удовольствие. У него есть удивительная гедонистическая функция – заставить человека получить высшее эстетическое наслаждение. Я вам обещаю, это будет. Василий Теркин, мы накануне 80-летия Победы. Это очень важно, снова прочитать великие строки Твардовского. Такая простая история. И то, что вы обратились к братьям Газдановым, это же вот тот памятник знаменитый, да, где мать и журавли, вот эти улетевшие 7 сыновей. Трагедия и великий материнский подвиг. И то, что вы к этому обратились, это ваш вклад и в развитие и культуры, и в развитие воспитания. Мы забыли в какой-то момент, что надо воспитывать, надо прививать любовь к родине, любовь к родному пепелищу, любовь к отеческим гробам. Если мы это забудем, мы будем, вот знаете, как по-русски говорят, Иван родства не помнящий. Поэтому я очень благодарна вам за то, что вы вступили в этот фестиваль и приняли это, по-моему, очень важное знаковое решение. Спасибо вам, Валентина Борисовна, за такой глубокий экскурс в театр, в стилистику. А сейчас я хочу переключить внимание на несколько иную театральную форму. Для владикавказцев такие формы на «вы». У нас не было уличных представлений, поэтому хочу подключиться к нашему разговору Марию Васильевну. Я знаю, что вы координируете уличные представления. Расскажите, пожалуйста, в чем философия уличных представлений, в чем отличие их от традиционного театра и что увидит владикавказский зритель? Добрый день. В чем философия уличных представлений? Хороший вопрос. Давайте я начну с того, чем они отличаются все-таки от привычного нам классического театра. Вообще уличный театр – это довольно сложная форма для артиста. И в России это такой… Но сейчас этот жанр только развивается, потому что, понятно, у нас есть некоторые условия погодные, да, в отличие, например, от Франции, где уличный театр просто цветет пышным цветом. Но в последнее время… Именно у городов большой запрос на уличный театр, и это дает возможность нашей индустрии развиваться. Это очень приятно. В чем отличие? Артист уличного театра всегда понимает, что зритель, возможно, он пришел на его спектакль, это удача, но в принципе уличный артист всегда ловит случайный трафик. Он должен ловить случайного зрителя, который просто шел по площади. Он просто шел, я не знаю, там, в булочную. По своим делам. Да, по своим делам. И он должен его не только поймать, но и удержать.
историей, своей харизмой. Визуальный там, режиссер, который ставит, да, этот спектакль, он должен удержать его визуальной формой. Поэтому, в отличие от привычного нам классического театра, когда зритель купил билет, и навряд ли он уйдет из зала, он будет сидеть до конца, уличный театр всегда рискует потерять зрителя. Поэтому это такая специфика, которая дает, наверное, особые эмоции в этих спектаклях. И особую форму, конечно, потому что если вы придете, посмотрите, большинство спектаклей, они как бы подняты над зрителями. Многие артисты работают на ходулях, многие артисты работают в ростовых костюмах, в больших куклах, потому что это всегда масштаб. То есть у нас нету сцены привычной, у нас есть площадь и есть импровизированный зрительный зал. Ну, в нашем случае, например, это будут какие-то тюки с сеном или трава. И все артисты, они немножко подняты над аудиторией, чтобы было всем хорошо видно. Это специфика формы. Это крупная форма, это яркая форма. Как правило, это вот то, что мы будем делать в карнавале, в нашем карнавальном шествии, это праздник. И нам хочется дарить какие-то радостные эмоции, чтобы люди, пришедшие на это карнавальное шествие, увидели, не знаю, своего соседа, своих родных, близких в каком-то другом совершенно ключе и просто повеселились. И это нам важно. Это такое объединение. Карнавал — это всегда объединение горожан вокруг чего-то, да? В нашем случае это открытие фестиваля. Поэтому нам очень важно, чтобы все пришли. Мы специально организовываем открытую мастерскую картонии с 10 часов утра 13 числа. Можно прийти абсолютно каждый может прийти, сделать себе карнавальный костюм из картона. И может прийти в своем карнавальном костюме, может подготовить дома. То есть мы приветствуем вообще всех в любых национальных, фантастических костюмах. И чем лучше костюм, тем, конечно, ярче будет наше шествие, ребята готовятся, и в нем примут участие все уличные театры, которые приедут к нам сюда. Это 7 коллективов из Петербурга, Москвы и Воронежа. И у нас будет первый день, как уже сказал Кирилл Игоревич, это площадь. Там будет несколько уличных спектаклей. И второй день посвящен исключительно Александру Сергеевичу Пушкину, у которого в этом году юбилей. Мы решили уличных спектаклей по Пушкину много, но было довольно сложно подобрать хорошие, качественные спектакли. Там будут как очень яркие, большие, масштабные истории. Вы увидите огромного Пушкина, то есть это будет прям действительно формы. Так и камерные спектакли, например, спектакль «Моцарт и Сальери», который исполняют 2 артиста, Сергей Мелконян и Маминов. Они играют очень камерную историю, но вот такое сложно себе представить на сцене драматического театра. Я просто вас призываю прийти посмотреть. Это довольно короткая зарисовка, но абсолютно невероятно талантливая в постановке Арсения Эппельбаума. То есть абсолютно разные спектакли. Спасибо. Я знаю, что вы сама основатель и руководитель театральной компании «Трикстер». На сайте вашей театральной компании написано «Создаем театр будущего сегодня». Какой он театр будущего? Мы всегда отталкиваемся, мы ищем грань между формой и содержанием. И мне кажется, театр будущего... Вообще сейчас, поскольку так сильно развиваются технологии, и в какой-то момент, там, не знаю, пару лет назад, наверное, нам казалось, что театр будущего — это театр новых технологий, это новые материалы, новые формы, новые какие-то смыслы. То сейчас я понимаю, что, наверное, будущее, оно же как бы мы его догоняем все время, да, мы должны его создавать. И сейчас у меня есть ощущение, что вот этот офлайн, когда мы непосредственно что мы можем сказать про уличные театры, в первую очередь, когда вот он, непосредственный контакт со зрителем. Мы здесь и сейчас получаем те эмоции, которые, получаем совместные эмоции. И вот этот вот офлайн, он и есть, мне кажется, в какой-то момент он станет таким уникальным, потому что сейчас этот онлайн поглощает нашу жизнь. Я смотрю на наших детей, которые, да, вот постоянно, на молодое поколение, да? И я смотрю на своих детей, которые приходят в театр, когда их наконец-то: мама, опять ты меня будешь оперой мучить. Вот. И вот он приходит в театр, и нам есть о чем поговорить после этого посещения. Я понимаю, что у нас были какие-то совместные переживания, совместные эмоции, и это настолько важно в нашей семье, например. И я надеюсь, что это будет
что, ну, как бы для нас это какая-то миссия, наверное, потому что мы много занимаемся семейным театром, таким, где, собственно, для родителей и детей, чтобы у родителей и детей были совместные переживания, и чтобы им было о чем поговорить. И ну, для меня вот это, на самом деле, воспитательная цель, и вот это вот, эти эмоции, совместные переживания, они для меня важны сейчас. Такой у нас посыл. Спасибо, очень интересно слушать, и, наверное, будет еще более интересно увидеть этих великанцев, постановки «Саша спит». Я знаю, что есть постановка «На воде», которая тоже приурочена к 200... Нет, «На воде», к сожалению, по техническим причинам не получилось, у нас, да? Не получилось, мы долго бились, но... Ну, если Кирилл Ильич обещает нам ежегодный фестиваль, то я думаю, в следующем году мы обязательно увидим ее, может быть, даже на водах Терека, если получится. Теперь позвольте, я подключу все-таки Евгения Владимировича, вот человек такой с академической театральной среды. Если Мария со своим огромным опытом от оперы до моноспектаклей все-таки уходит в поток уличных постановок, вы как руководитель института театрального, как мэтр, скажите, пожалуйста, насколько, на ваш взгляд, проведение подобных событий, как театральные фестивали, способствует творческому поиску именно в театральной среде для художественных руководителей, для актеров? Насколько оттачивается и растет их мастерство? Фестиваль – это всегда интересно. Но вот я сидел и много там думал, там вот слушал, соглашался со всем, что произносилось. И вспоминались фестивали, например, на которых мне удавалось побывать, например, Авиньонский фестиваль. Мне несколько раз там удавалось быть, видеть спектакли основного фестиваля и фестиваля это «Он» и «Офф». Это когда люди сами приезжали и еще добивались разрешения приехать на этот фестиваль. Вот мне хотелось бы пожелать вот этому фестивалю, который начинается здесь, какой-нибудь яркой и необычной судьбы, чтобы у него было тоже придумывалось, ну, это здорово, как бы вот то, что выбираются спектакли со всей страны, лучшие спектакли, что они соответствуют, но вот был бы какой-то спектакль. Вот смотрите, какое необычное пространство, где мог бы совершенно необычно играться необычный спектакль вот в этом пространстве. Сколько пространств необычных есть в городе, где можно было бы создавать какие-то... Вы мне задаете вопрос о классическом там каком-то решении, а я вам говорю о том, что это не чуждо никоим образом, когда люди получают классическое образование, а дальше их фантазия развивается так буйно, что они готовы создавать что-то новое, но только то новое, что может воздействовать на зрителя. Если спектакль, если театр когда-то в далекие времена, ну как культовый был придуман там, но в том числе и как место для врачевания души, это значит воздействие на душу человека. Мне хотелось бы, что и уличный театр, и театр, который будет в помещениях, и где угодно, он был бы интересен зрителя, давал бы им пищу для размышления, успокаивал бы его в каких-то тяжелых ситуациях, как, например, ситуация теперешней жизни, и давал бы им какую-то возможность отдохновения и веры в будущее. Это все есть театр, поэтому в этом смысле театр вечен. Но для того, чтобы уметь все это делать, я был на уличных шествиях, на фестивалях уличных театрах. Там фестиваль, там театр хорош тогда, когда на сцене есть хорошие артисты. И неважно, какой он артист, там он клоунской направленности или... там желтый, черный клоун, какой угодно, стоит ли он на ходулях, там все что угодно. Если он артист и если он работает для зрителя, он тогда добьется внимания зрителя. Для этого нужно научиться быть артистами. И моя задача, чтобы сохранять
традиционность воспитания, чтобы они понимали, что такое, в чем есть смысл театра, а уж как дальше поведет их, это зависит от самого человека, от его одаренности, от того, как его мысль будет, как он, где, как перетрансформировалась его мысль, посмотрев уличный театр, психологический театр, соединив это и создать что-то новое. Вот мы ждем, когда возникнут новые Вахтанговы, новые, там, ну уж про систему я не говорю, там, я не знаю, сколько еще мы будем дожидаться нового Станиславского, который создаст новую систему воспитания артиста, но вот режиссеров новых, которые могли бы создать какую-то свою новую форму, можно дождаться. Это трудно, но возможно. Поэтому я желаю, чтобы на этом фестивале это было, и чтобы на этот фестиваль рвались театры для того, чтобы выступить здесь. А чтобы так было, тогда городу нужно развивать инфраструктуру, тогда нужно строить много гостиниц, тогда нужно строить новые какие-то или открывать какие-то сценические площадки, как в Авиньоне, чуть ли не в каждом доме есть какая-то маленькая площадочка для сцены, где можно выступать. Пожалуйста. И тогда, и как только это задействуется, тогда это будет самый лучший фестиваль, а я считаю, что все то, что делает театр Вахтангова, оно всегда имеет позитивную сторону. Поэтому я желаю нашему театру и нашему первому фестивалю долгой жизни. Тем более, что в Владикавказ, Осетия, она славна значительными именами, как в области театра, в области музыки, в области балетного искусства, в области скульптуры. Великие имена, которые родились на этой благословенной земле, поэтому я думаю, что и у этого фестиваля будет значительное будущее. Тем более у нас такие декорации природные, величественные горы, синее небо. О чем разговор? Я думаю, что Помните, здесь и уличные традиционные театры. Сделал какую выставку своих скульптур, сделал далеко-далеко в горах. Это уникальная была выставка. Евгений Владимирович, все-таки я не могу удержаться от вопроса, не знаю, когда еще получится нам подискутировать. И все-таки кто старший брат, уличный театр или академический? Слушайте, ну нету Театр этого зарождался различия. на улицах. Ну нету этого различия. Ну если человеку интересно заниматься, наш замечательный артист, который закончил наш институт, прекрасно работал в шоу у Полунина и прекрасным был клоуном, и замечательно все это делал, и там много этих артистов, и они, когда я смотрю шоу Полунина, это для меня, кроме того, что это клоунский, ну, такой театр, ну, там, такое представление такого, он еще психологический спектакль, он вызывает у меня такую эмоцию, что у меня комок к горлу подступает, поэтому он занимается своим делом, он занимается актерским делом. А какое уж дело, это на мой вкус. Я сегодня хочу пойти посмотреть комедийный спектакль, у меня душа расположена к этому, а завтра я хочу пойти посмотреть психологический, или сегодня хочу в оперу пойти, а завтра я хочу пойти на мюзикл. Поэтому нужны те, другие, пятые, десятые, все жанры хороши, если они будут талантливые и не скучные. Спасибо. Я думаю, что для спектакля очень важно именно тот уровень актерского мастерства, режиссуры. И хочу обратиться сейчас к Дмитрию. Можно я еще скажу, да, коли мне больше слов не дадут? Я еще хочу, чтобы наша дружба с Осетией, нашего института с Осетией продолжалась. Мы выпустили не один курс в стенах нашего института, которые продолжают работать в осетинских русских театрах, приносили и приносят славу, остались значительными именами на осетинской сцене. Мы выпустили много курсов, и мы сейчас и с Министерством культуры, и с Национальным театром говорим о том, что мы должны продолжить, и должны приехать ребята учиться для Национального театра в Москву с тем, чтобы вернуться. Но для этого нужно тоже подготовить возможность их сюда возвращения. Замечательно. Еще одна такая культурная интервенция театра Вахтангова. Вы набираете у нас курсы, и мы очень ждем, что вот эта линейка у нас будет расширяться. Я поэтому хочу подключить к разговору все-таки Дмитрия Владимировича.
У нас есть целый образовательный трек в рамках фестиваля. И хотелось бы поподробнее все-таки услышать, какие темы лекций будут затронуты, на какой уровень подготовки слушателей они рассчитаны. Пожалуйста, прокомментируйте. Спасибо. Спасибо большое. Раз. Слышно, да? Все, спасибо, спасибо. Спасибо. Прозвучали замечательные слова: культурная интервенция, культурное вторжение. Мне кажется, здесь происходят очень большие события. Театр выходит за пределы стен привычных. Формируется культурно-исторический миф о Вахтангове. Причем миф в данном случае это не вымысел. Миф — это просто особая сила этого имени, которое начинает существовать не только в стенах театров, но и на улицах, в выставках, в культурных брендах, которые здесь есть. И, конечно, мы идем теми путями, которые уже немножко привычны нам в истории Вахтанговского театра. Театр — это еще и просветительский институт, и поэтому, если у нас есть большой фестиваль, где встречаются разные творческие личности, здесь, конечно же, есть место поговорить и о просветительском, культурном контексте. Причем поговорить со всеми, кто заинтересован в театре. Образовательная программа нацелена не на тех, кто уже имеет предварительные познания какие-то в театре, например, там, в комедии дель-арте или что-то еще. Это просто для людей, которые интересуются театром, которые хотят говорить и слушать о нем. Вот, собственно, в этом был замысел, и все наши эксперты, которые трудились над программой, являются одновременно и лекторами, и исследователями, театральными критиками, которые неоднократно выступали с разной аудиторией. И мы решили не отступать от этой традиции и освоить площадку кафе Дома Вахтангова в Владикавказе примерно так, как мы уже ее освоили, площадку арт-кафе в театре имени Евгения Вахтангова. Там уже есть большая просветительская программа лекций, и она явно тоже будет продолжаться. Там есть презентации книг. И вот мы решили пойти и этим путем тоже. С темы лекций, в общем, даны. Я немного только прокомментирую, чтобы было ясно, почему это так получилось. Образовательная программа начинается с лекции Ольги Егошиной «Становление актерской системы» Всеволода Мейерхольда. Это не случайно. Этот год 150-летия со дня рождения Всеволода Эмильевича Мейерхольда. И, разумеется, это гигантский культурный контекст, который имеет отношение к Вахтанговскому театру тоже. Это театр острой формы, не отказывающийся при этом от психологической начинки. Это театр, совмещающий и внутреннюю игру актера, и переживание острой формы. Вот в этом смысле о Всеволоде Мейерхольде уместно говорить, и особенно в этом году, и в нашем контексте тоже. Марина Райкина «Кончайте ваш вахтанговский юмор» — это ее книжка, презентация которой состоялась на сцене арт-кафе театра имени Евгения Вахтангова. И мы решили не то что презентацию повторить, а скорее на основании этой книжки пригласить Марину Райкину поговорить с аудиторией о традиции комического, о внутренней традиции вахтанговского театра. Вот вчера у нас был генеральный прогон спектакля «Променада», посвященного Вахтангову. И там были замечательные слова о том, что для Евгения Вахтангова комическая традиция всегда соединялась со словом «траги». Но, тем не менее, от смехового, от комического он никогда не отказывался. И вот эта вот внутренняя традиция вахтанговского юмора, шуток, это философская традиция. Конечно же, это традиция, которая связана со способом мышления артистов и режиссеров. И вот в этом смысле не просто, байки там, конечно же, будут, куда без них, но поговорите немножко в более основательном смысле о том, что это способ мышления вахтанговцев. Елена Александровна Дунаева, комедия дель-арте и мировой театр, речь шла о том, чтобы вписать в том числе и вахтанговские опыты, и знаменитую принцессу Турандот в большой культурный контекст. И вот выясняется, что у нас много приоткрывается базовых связей. Комедия дель-арте — это и площадной театр, это и очень утонченная форма барочного театра европейского XVII века. Она концентрирует в себе очень многое, и, конечно же, Елена Александровна гораздо лучше и полнее, чем я сейчас, расскажет в своей лекции. Валентина Борисовна расскажет про принцессы Турандот, про нескольких исполнительниц этой замечательной роли, которая ассоциируется напрямую с историей вахтанговского театра. Затем будет моя лекция. Я хочу поговорить о некоторых творческих заповедях Вахтангова и вахтанговцев первого начального периода и о том, как они сказываются в современных работах вахтанговского театра, в спектаклях последних лет. Ну и завершит эту программу лекция «Театр на экране». Очень интересная тема.
как показывать спектакли в записи, в видеозаписи, с чем это связано. И одновременно вот через эти видеозаписи, через экран раскроются вахтанговские хроники. Будет повод это обсудить. Вот такая образовательная программа, которую мы считаем обязательно неотъемлемой частью любого Давайте, фестиваля. прежде чем подключить Елену Александровну к разговору, все-таки зафиксируем. То есть каждый желающий может зарегистрироваться на сайте Дом Вахтангова и прийти и послушать лекцию. Да, и самое главное, нет предварительной подготовки. Любые заинтересованные могут прийти. Это не на специального слушателя, а для всех. Елена Александровна, прокомментируйте, пожалуйста, что вы будете давать, что вы будете читать и чему нас учить. Ну, если я сейчас буду комментировать, дальше будет неинтересно. Поэтому комментировать я не буду. Я лучше выскажу две мысли, которые представляются мне важными, которые не прозвучали в контексте общего разговора. Первое. На нашем фестивале, как он был задуман Кириллом Игоревичем, не будет никаких номинаций. Это само участие в фестивале того или другого театра является, ну, как сказать, признанием его художественных качеств, его художественного кредо. И это принципиально важно, потому что идея с номинациями, она во многом для театра, мне кажется, непродуктивна, если даже порой не разрушительна. То, что театр существует здесь и сейчас, не только уличный, а и любой драматический, связано как раз с тем, что в театре сидит зрители. Вот здесь возникает моя вторая идея, на которой бы мне хотелось сказать отдельно. Мы сегодня очень много говорим о театре, все это верно, но вообще главный человек в театре – это зритель, без которого театр невозможен в принципе. Вот какой он будет у нас? Придет он, не придет, ведь такой тоже вариант возможен. Вы знаете, вот традиции уличных театров очень давние. Я видела один спектакль, о котором бы мне хотелось сейчас рассказать. Я видела его во Франции. Это был уличный спектакль. На площади стоял человек, и на столе, на обыкновенном, обычном обеденном столе стояло два аквариума. Между этими аквариумами была натянута ниточка. И хозяин этого уличного театра говорил: а сейчас вы увидите блох канатоходцев. Смотрите, вот блоха Берта переходит из одного аквариума в другой. И публика вся прильнула буквально к этим аквариумам. Как вы понимаете, никакой блохи не было, но все видели, что ниточка двигалась. А сейчас блоха Берта передает свой шест другой блохе. Ах, блоха упала. И в этот момент в воде действительно что-то падало, и зал реагировал. То есть, вы понимаете, это лишний раз доказывает, что главное лицо в театре – это зритель. И для нашего фестиваля очень важно, чтобы зритель пришел, чтобы это был хороший зритель. Вот это уже зависит, так сказать, не от нас, да, а от городских властей, от Министерства культуры, от хозяев города Владикавказа, вообще от людей, которые к нам придут. Все, что мы можем, мы сделаем. Наша блоха пройдет. Главное, чтобы вы видели, как она держится и не падает. Какая чудесная метафора. Давайте поаплодируем Елене Александровне. А сейчас я бы хотела подключить к разговору худрука Северо-Остинского, нашего любимого театра имени Владимира Тхапсаева. Гиви Датоевич, вы участник и лауреат большого количества театральных фестивалей. У вас уже большой опыт и, наверное, как режиссера, постановщика, актера, безусловно. Как, на ваш взгляд, в чем главное отличие программы фестиваля «Вахтангов. Путь домой» от того, что вы уже имеете за плечами как участник? И хотелось бы, конечно, поподробнее рассказать о премьере Газдановой, которая состоялась вчера. Я видела огромное количество очень трогательных, очень глубоких отзывов от того самого зрителя, который и есть та движущая сила, на которой создает театр. Пожалуйста. Спасибо. Всем добрый день. Премьеры не было, это была сдача. Премьера будет 18 числа, и мы ждем вас. Я хочу сказать о том, что ровно 24 года тому назад, когда я был на первом курсе, в городе Владикавказе открывали такой фестиваль, как «Сцена без границ». Это было такое какое-то счастье в городе, какая-то вот то, что происходит сейчас, и к тому, как мы готовимся, наверное, тогда Царство Небесное Георгий Домович Хугаев также готовился. Я сейчас сижу и думаю о том времени, что было тогда. Я был на первом курсе,
И автобус, на котором я должен был уехать домой, он уезжал в 7 часов, последний автобус, а в 7 часов начинался спектакль. С моим другом, который не имел никакого отношения к театру, я говорю, надо посмотреть спектакль. Это был мой максимум второй поход в театр, потому что не было возможности приезжать. И с моим другом мы остались, сидели на лестницах, досмотрели спектакль. Не знаю, хороший он или плохой, я не помню. Мы досмотрели, вышли на улицу, понимаем, что некуда идти. Общежитие, куда нас должны были там приютить, нас не пустили. В 3 часа ночи комнату мастеров, пятое училище у нас здесь есть, открывают двери и говорят, проходите хоть здесь, это ноябрь месяц, говорят, здесь переночуйте. Но в этот день я мечтал о том, чтобы когда-нибудь сыграть на этом фестивале, выйти на сцену. Я сидел, смотрел, я говорю, неужели я когда-нибудь выйду? Это было какое-то... И там через 2 года я сыграл уже в роли Хлестакова, получил награду. Это были мои мечты. Я говорю о том, что этот фестиваль, наверное, мое ожидание, что в зале будет очень много народу, который первый раз, может быть, увидит спектакль. И, может быть, то, что не смогли мы сделать за это время, сможет этот фестиваль. И какой-нибудь молодой человек загадает желание. И через некоторое время, если спектакль будет ежегодный, и мы его, дай Бог, долгой жизни фестивалю, этот молодой человек когда-нибудь будет сидеть здесь и говорить, что там столько-то лет тому назад будучи народным артистом России, загадывал желание. Я желаю этому фестивалю хорошей дороги. Это, конечно, безусловно, для нас подарок. Такой у нас очень театральный регион, и не иметь своего фестиваля, хотя «Сцена без границ» это был первый фестиваль на всем Северном Кавказе, его уже давно нету, и сейчас появляется новый, он врывается в жизнь, наверное, так, как когда-то Вахтангов ворвался в театральную жизнь России. И дай Бог, чтобы все у нас прошло так, как мы задумали. Репертуар, к сожалению, эти спектакли я не видел, и будем смотреть и наблюдать за каждым спектаклем. Но те театры, которые допущены к фестивалю, они, конечно, у каждого своя история, у каждого, каждый имеет место быть. Будем следить, будем смотреть. И очень важно для наших театров, чтобы мы нашли тех режиссеров среди них, которых мы могли бы либо пригласить и дать возможность поставить на нашей площадке. У нас прекрасная труппа, мы готовы к любым задачам. Гиль Датович, все-таки с каким настроением шла подготовка спектакля Газдановы? Поделитесь, пожалуйста. Ну, спектакль Газдановы мы должны были выпустить в мае месяце, но когда на совещании мы поняли, что мы участвуем в фестивале, и надо было, именно должен был быть премьерный спектакль, мы отложили премьеру Газданова, спектакль Газдановых. Ну как? Это очень сложная тема, очень сложная тема. Я не люблю говорить о своих спектаклях, можно я не буду. Я хочу, чтобы пришли люди и посмотрели. Мне очень сложно говорить, хвалить какие-то моменты, ругать какие-то моменты. Очень важно, чтобы люди пришли. У нас нету, мы выставили на продажу билеты, и ровно через 2 недели не было ни одного билета просто. Я знаю, что эта тема очень волнует, у каждого есть своя история. Мы не преследовали в этом спектакле географию, мы не думали идти исторически, потому что, копаясь в истории, очень куца, очень мало достоверной информации об этих братьях. И потому мы в лице Тасо Ваневой, это мать, которая после 3-й похоронки, она умерла, а отец дожил до последней похоронки. Когда последняя похоронка пришла, единственная внучка, которая будет на спектакле, мы ее ждем, единственная внучка, которая осталась, она была на коленях у него. И когда все село, все вышли, все жители села уже пришли туда, они носили траур, он вот сидя на скамейке и умер там же. То есть тема очень сложная, у каждого своя история. Но мы в лице этой женщины сделали некое сердце матери. Наверное, Бог знал, создавая женщину, что ей надо будет многое перенести, и сделал сильнее всех.
В общем, я хочу, чтобы мы посмотрели спектакль. Я не люблю о нем говорить. Это сложная тема этот спектакль. Спасибо, Гиви Датович, что все-таки поделились с нами. Я уверена, что это, наверное, очень ответственно брать такие темы. Друзья, ну а теперь мы переходим ко второй части формата «Вопрос-ответ». У нас в центре зала установлен микрофон. Пожалуйста, если остались вопросы, подходите, представляйтесь, называйте, кому вопрос. Пожалуйста. Если вопросов нет, то, наверное, тогда я буду надеяться на то, что мы так глубоко... Да, пожалуйста, Вадим. Да, пожалуйста, представься, пожалуйста, и кому вопрос. Здравствуйте, Вадим Товстров меня зовут, Северостинский информационный сайт «Основа». Вопрос у меня к господину Кроку. Кирилл Игоревич, тут к хорошему привыкают гораздо быстрее, чем мы думаем. С моей точки зрения, вы себя загнали в угол тем, что каждый год удивляете Северную Осетию. В прошлом году большим концертом открытия дома Вахтангова в этом театральном фестивале. Будем ждать от вас новых каких-то сюрпризов. И уже подумывали о том, что в году грядущем Крок нам приготовит. Спасибо. Да, про концерт, да, хотелось бы все-таки узнать. Так, внизу включается у нас микрофон. Спасибо за вопрос ваш. Мы будем удивлять на сцене театров. И те спектакли, которые будут показаны в течение недели, и шествие карнавальное уличных театров по проспекту Мира. Это для Владикавказа новая история. И это День Пушкина в парке Коста-Хитагурова. Тоже совершенно новая история. И в Вахтангском театре мы целый год готовили и писали, и занимались даже, я бы так сказал, научно-исследовательской работой. И приготовили, и приурочили премьеру спектакля «Променад» Вахтангов «Дорогами юности». И здесь вот присутствуют наши сотрудники театра, которые взяли на себя миссию, это Денис Сутык и Даша Хаустова, которые взяли на себя миссию по собиранию этих осколков материала, потому что исторических материалов не так много о жизни Вахтангова, первые 20 лет его юности и детства в Владикавказе. И тем не менее мы собрали эту историю. Наши артисты — это и Мария Аронова, и присутствующий здесь Евгений Князев, и Сергей Маковецкий, и Владимир Симонов, и Евгений Карельский, и Олег Форостенко, и Юрий Цакуров, и многие-многие еще записали в Москве, сделали потрясающий трек звуковой с наложением звуков. То есть это такое, так сказать, объемное художественное произведение. И вот эта история, этот спектакль «Променад» «Вахтангов дорогами юности» будет впервые показан в рамках фестиваля. На сайте театра Вахтангова, на сайте дома Вахтангова можно купить билеты на этот спектакль. Он будет идти у вас здесь всегда, как, так сказать, каждый месяц это будет появляться в репертуарной афише дома. И 2 раза мы уже ходили по Владикавказу, по вечернему, по проспекту Мира, и доходили до Русского театра, и до гимназии с наушниками, с радионаушниками. И я думаю, уже даже в соцсетях есть эти фотографии, и люди подходили, спрашивали, что это будет. И на первые показы спектакля «Променад», прогулки по Владикавказу с историей юности Вахтангова проданы все билеты. Вот мне кажется, это тоже такое новое, что мы привносим Владикавказ в республику, потому что такой опыт в Москве у нас уже есть. У нас в Москве летом мы играем спектакль «Променад. Путь к принцессе Турандот». И начинаем его, кстати, от сквера перед Большим театром в Москве. И доходим переулками до Арбата, до театра Вахтангова. Поэтому удивлять будем тем, что происходит на сцене. Это будет для нас главное. То, что мы будем каждый год стараться сюда привозить к нам в гости. Потому что мы здесь уже присутствуем. Лучшие театральные коллективы из России. И концерт закрытия — это тоже будет мощный, яркий. Делает та же самая команда, которая творческая, постановочная, которая делала концерт открытия дома Вахтангова в том году. И это огромная история
огромный труд людей, которые, чтобы вот это все случилось, ну, в Москве дирекция фестиваля Алексей Никитин и все сотрудники театра, которые не уехали в отпуск, хотя в театре уже отпуск, а приехали сюда и дарим этот подарок к 100-летию республики, родине Вахтангова. Назовите, пожалуйста, нам звезд, которые будут нас своим Мадина, пением знаете, я считаю, что все, кто выйдут на сцену на площади Свободы, уже все звезды. Потому что это, мне кажется, лучшие и артисты из республики, лучшие коллективы и артисты, кого мы смогли привезти из Москвы. Скажу несколько фамилий. Первое. Вести концерт, который продлится около 6 часов, будут легендарные люди. Это народная артистка России Анна Шатилова, известный телевизионный диктор нашей страны, люди более старшего поколения. Мы с вами ее все помним прекрасно. И вот Анна Николаевна специально едет на поезде, потому что ей уже нельзя летать на самолете, чтобы участвовать в нашем концерте в качестве ведущей. А ее партнером будет артист Вахтангского театра, заслуженный артист России Александр Олешко, который помимо того, что будет вести программу конферанс, но и сам будет участвовать в качестве артиста. Александр прекрасно поет и является прекрасным рассказчиком. Помимо этого, в концерте примут участие Сергей Лазарев, Ольга Кормухина, артист театра Вахтангова Ильдар Трамов, Альберт Макаров. Многие смогли с этим артистом уже познакомиться с его творчеством в доме Вахтангова. Мы проводим его творческие вечера. Ваша прекрасная, потрясающая артистка Алла Хадикова. Ваш артист, исполнитель песен Александр Кореюгин. Это звезды московских мюзиклов и потрясающая и семейная пара, и актерская пара. Это Наталья Быстрова и Дмитрий Ермак. Они, кстати, участвовали в концерте открытия дома Вахтангова. Это группа «Республика», которая тоже вам уже знакома. Они приезжали в дом Вахтангова, и они участвовали в программе открытия дома Вахтангова. Это группа, с которой мы познакомились в Москве, кавер-группа «Body Dance». Я уверен, она оставит у вас самые яркие впечатления и по репертуару, и по манере исполнения, и по существованию на сцене. Это детский музыкальный ансамбль «Домисолька», который в том году также был участником открытия дома Вахтангова, и который нам с вами, его руководители, подарили песню «Владикавказ», которую передали все права республики. Я знаю, что даже на концерте к 100-летию республики кто-то под эту песню, какой-то детский танцевальный коллектив что-то танцевал. Это потрясающе. Эта песня, я еще раз говорю, «Владикавказ», специально написана для этого события. Это ваши исполнители Хофф и Диана Бисолти, арт-трио. Это хореографический ансамбль под управлением вашего потрясающего хореографа, нашего большого друга Вахтангского театра Валерия Суанова. Мы очень давно с ним дружим и знакомы. Это государственный академический ансамбль «Алан». Это ансамбль дуалистов «Ритмы гор». И группа «Фидан» и «Александровский проспект». И вот это все мы надеемся вместить в формат с 4 до 22:30. Спасибо. Нас ждет настоящий праздник музыки. Альбина Анатольевна хотела что-то добавить. Ну, услышав столь фееричную программу, которая нас ждет, мне хочется сердечно поблагодарить, Кирилл Игоревич, лично вас, всех организаторов фестиваля, экспертов. Мы убеждены, что жители нашей республики по достоинству оценят эту программу. Я уверена, что тот главный человек, вокруг которого все это строится, готов воспринять, услышать. У нас очень взыскательная, но очень благодарная публика. Поэтому, конечно, лучшим подарком к 3 торжественным датам этого года это 100-летие образования республики, это 250-летие присоединения Осетии к Российской империи, это 240 лет основания столицы нашей республики, города Владикавказ.
Мы не могли получить более желанного и более яркого подарка. Спасибо всем огромное. Безусловно. Друзья, у нас есть еще пару минут. Я не могу об этом не сказать. Режиссер трансляции мне подсказывает, что есть вопросы в нашей онлайн-трансляции. Пожалуйста, можно их озвучить, потому что мы не можем оставить это без внимания. Нас смотрит огромная аудитория в сети интернет. Пожалуйста, будьте добры. Да, значит, на 3 значит, у нас группах идет сейчас прямая трансляция, и люди интересуются и пишут. И вот один из вопросов. Для маломобильных граждан люди хотят посещать, люди хотят смотреть, но из состояния здоровья не могут этого сделать. Будут ли осуществлены какие-нибудь видеотрансляции и где посмотреть? На всех 3 пабликах задан этот вопрос. Наверное, имеется в виду все-таки трансляции театральных постановок. Да, пожалуйста, Кирилл Игоревич. Отлично. Значит, театральные спектакли мы, к сожалению, транслировать не сможем, но те, кто купили билеты, я, к примеру, знаю, что и в Осетинском театре, и в Русском театре есть безбарьерная среда специально для маломобильных граждан, поэтому, мне кажется, можно это все предусмотреть. Для тех мероприятий, которые пройдут на площади Свободы и в парке Коста-Китагурова, пожалуйста, это открытые мероприятия, и я убежден, что если кто-то свяжется с мэрией, мы людей, если это колясочники, мы обязательно, так сказать, около сцены дадим возможность этим людям, естественно, быть и смотреть спектакли, поэтому, то есть не спектакль, а концерт или спектакль на площади уличных театров. Поэтому, пожалуйста, приходите, только сообщите каким-либо образом, что вы придете, чтобы мы как-то организовали вашу встречу. Кирилл Ильич, позвольте добавить, большой концерт, который будет завершаться программа, будет транслироваться на национальном телевидении Иристон ТВ в полном объеме. Поэтому большой концерт увидеть будет можно, а, к сожалению, трансляции из театров, спектаклей не предусмотрено. Спасибо большое, но тем не менее, я думаю, что посмотреть уличные представления, которые доступны всем желающим, возможность будет, можно связаться с дирекцией самого фестиваля и обязательно насладиться этой глубокой, театральной, интересной историей, которая украсит наше лето 2024 года. Мадина, еще хотела добавить о том, что основное место дислокации уличных наших представлений – это проспект Мира и парк культуры имени Коста-Китагурова оснащены полностью, они готовы принять любого человека. Маломобильных граждан. Да, потому что безбарьерная среда полностью обеспечит возможность доступа к любой точке проспекта Мира и парка. Спасибо, Бена Анатольевна. Действительно, сегодня это очень важно. Дорогие друзья, ну на этой ноте мы будем заканчивать нашу пресс-конференцию. Это первое, наверное, событие, которое уже открывает наш вахтанговский фестиваль, наш Вахтангов «Путь домой». Я благодарю руководителя этого потрясающего зала Тенгиза Кумаритова за то, что был сегодня с нами, предоставил нам такую возможность. Пресс-конференция была организована Комитетом по делам печати и массовых коммуникаций Республики Северная Осетия Алания. И мы всех приглашаем на большое театральное событие. Всего вам доброго.